Так, по поводу беспроводных зарядок. У нас есть несколько вариантов на самом деле. Вот два из них. Это если стационарные. Они простые, минималистичные, но отлично работают. Если для автомобилей, то у нас есть вот такие беспроводнушечки. Кому интересно будет, друзья, заезжайте. Всем покажу, открою. Но не забывайте, что у нас есть еще беспроводные пауэрбанки. Сам пользуюсь таким, друзья. Очень хорошо крепятся к телефону. Поэтому всем добро пожаловать. Еще есть вот такой черный элегантный профитик. Тоже ждет тебя. Всех обнял, всем на связи. Батя в теме.